5:45, 2 число, 2 мая. Наш бросок порядка 3 километров. Частенько нахожу такие рожки. У кого умелые ручки, они делают ручки для ножей. Я не умею, я их оставляю. Так. Ну что, вперед. Три или 4 козы. Но осторожные. Метров 70 до них было. Самое главное, сначала увидел белые, не желтые, а белые задницы. Кругляшки такие, думаю, что за кругляшки? Но смотрю, кругляшки двигаются. Козы. Наверх скакали. Сверху они в безопасности, уходят наверх всегда, чтобы видеть, кто идет. Вот так вот, животный мир. Черный сигнал. Кстати, очень мало даже черных сигналов. Не то, что цветных там мало. Черных даже мало. Это такое необитаемое место какое-то. Нынче обследую. Что такое? Понятно. Понятно. Украшение народов севера. Украшение. По-моему, здесь нет никакого узора, ничего. Просто металлическая пластина. С ушком, конечно. Находил такие. По-моему, там ничего нет у них. Просто тонкая железная пластина. Без претензий. Ну что, старая, но неинтересно. Есть такая категория находок. Что, пока цветной сигнал. Пока. Не знаю, что здесь на самом деле будет, но не должен пин обмануть меня. О, ну тут уже, да. Здесь уже не цветной, не красивый. О, орнаменты. Да, орнаменты. Элементы декора местного населения. Не старые, не интересные. Ты задолбал ты. Клась. Так. Тебя нюхаться с тобой. Какие-то камни нахер. Что это? Опять украшения. Так, ну понятно, это место, так сказать, место сброса дани для духов. Вот и все. Все хотят жить хорошо, иметь максимум от жизни. В то время это были в основном охотники, скотоводы. Так по мелочам. Все, что они могли предложить духам, это куски чернины. Вот такой. Но иногда, справедливости ради, скажу, что очень редко, правда, попадается цветнина. И если это старая дань, то и царские монеты. Этот участок я, однако, пропущу. Ну его нахер эту чернину копать. Пойдем вверх, в горы. Где-то сковырнул.
Так, это похоже на бронзу. Это я люблю. Да. Это бронза, это старая бронза. Но опять же, падла. Всего лишь навсего плаваешь бронзовый. Что бы интереснее целое изделие найти. Старенькая лилия где-то здесь бронза. Лили отливали. Ну а мне вот все, что осталось. Мужики все разлили и унесли, а мне не богато. Так, ну что, опять бронза. Так, ну этот пятачок, значит, надо обследовать. Лили здесь лили, это метров 5 от первого кусочка. Надо его шмырять. Мало ли что, могли что-нибудь, как говорится, и посеять. Интересное. Ну пока вот только капли бронзы. Пахнет древностью. Так, что-то старенькое. Маленькое, но вот она сверху лежала. Вот она. Да ладно. Упс. Пардон, ошибся. Маленькая, но совсем не старенькая. Вот так лежала, показалось, что подвеска. Да, тунгусы и венки носили подвески, буряты потом. Но это не с той оперы. Абсолютно. Ну-ка, покажись-ка нам. Вот откинул я его. А там? Что там? Сейчас узнаем. Что там? Что-то не маленькое. Но вот она. Вот она какая. Вот она, вот она. Вот это кус. Что это такое? Ё-моё, что-то отливали. Что-то отливали. Скажу одно. Эта штука, как сказать-то, полая. Что из нее хотели делать? Оно внутри вот как типа трубки. Это какой-то сплав. Но все равно. Вот если мне эти рисунки, я бы на него, наверное, даже особого внимания не обратил. Но это что-то старое. Хотя, если честно, не очень старое. Сильно старая это не может. Технология это, видите, какая. Выливать, чтобы вот такую штуку полую. Эх, как же я мало знаю. Ладно, ищем дальше. Ну вот этот вот пятак. Сначала бронза литье, теперь вот это вот. Это, кстати, тоже может быть бронза. Сейчас я ее не согну варварским методом, значит это бронза. Жестко. Очень трудно, медь бы согнулась. Хотя вот сейчас вот видно проблески меди. Сплав, какой-то сплав. Ладно, все. Бросаем рюкзак, потом буду разбираться. Наконец-то что-то конкретное. Вот она, моя красавица. Вот она, моя маленькая. Четенькая. Четенькая. А то все как-то краем, да. Так, узорчик есть. Есть. Простенький, но есть. Ну, понятно. Вот дядьки занимались отливом, пуговку потеряли. Это не литье, я не думаю, что здесь пуговицы лили. Хотя, черт его знает. Кто-то же делал эти пуговицы. Может, и пуговицы отливали. Наше дело, как говорится, что? Найти. Вот и все. Найти, вам показать. А дальше сами думайте. Предполагайте. Так, хорошо. Дальше. Дорога в гору. Ой-ой-ой, кажется, царапаться-то. Ух, вечер. День так себе. Полдня провалялся. Так сказать, результат попытки форсирования одной сопки. Градусов 45 подъем был. Я карабкался туда около часа. Короче, поднялся я, ребята, и упал.
Упал часа 3-4, просто валялся в палатке. Правда, палатку сил хватило. К тому же воды мало, организм обезвоженный. Я просто встать не мог. Вот сейчас 7 час вечера. Ну что, выпался, что, с ума-то сходи. Я что, сюда приехал валяться? Ну все. Посмотрим, что нам дед вечером покажет. Пока цветной и небольшая глубина. Ну, сейчас разберемся. Вполне возможно, что-то глубже и чернина. Но пока... Так. Да что ты? Глубина такая солидная. Все вперемешку с камнями. Да ладно. Столько сил. Но что поделать? Что вы думали, что здесь было? На такой глубине. Это что? Я не знаю, под камнями, под какими-то. Ни хера себе прикол у деда. Что за чудеса-то? Засранцы. Мне и так есть куда силу девать. А я копаю лопаты. Да, вот как назвать? Ну, что-то декоративное, скорее всего. Потому что такие вот узорчики. Тиснения. В основном изготавливали. Угу. В основном это изготавливалось декоративно. Вот металл, кстати, вполне возможно серебро. Вполне возможно, надо ковырнуть его. Похоже на серебро. Мягкое такое же. Неплохо. Не очень старое серебро. Не древнее. Так, вот что-то я до сих пор не пойму. Звучит как чернина, но украшения. И украшения, которых я не поднимал еще ни разу. Вот такая вот штуковина. Вот так бы не знамо, так и подумал, что это медь. Так, выполнено. Симпатява. Видишь ты, чернина. Ничего себе. Ну что ж. Почистим, посмотрим. Первый раз такое. Заколка, не заколка, что-то такое. Не, ну это накладка. На что только? На сбрую. Или на что? Ну, старая декоративная накладка. Спасибо, дедушка. Хорошо. Подогрел меня под вечерок. Такие вещи я люблю, даже если не из чернины. Так, солнышко прячется. Прячется. Значит, нам скоро прятаться надо. Ветер поднялся. На ветер здесь такая вещь. До костей продувает. Идем до дома. Все, хватит. Хорошего помаленьку. Дед под вечер мне подкинул ништячков. Так что жадничать не будем. Так. Домик Барма. Вторая ночевка. Завтра домой. Выходные, праздничные дни прошли с пользой. Так. Ладно, сейчас пока светло. Посмотрим, что у нас удалось наколопать. Ну вот, чернина. Здравствуй, чернина. Чернина, но тем не менее украшение. Вот чего украшение? Коня или человека? Ну это человека, колечко старинное. Обломок ножа. Обычная вещь. Так, инструмент типа проколки. Так, нож. Нож практически не пользованный. Выкованный и отданный духом. Я так думаю, закопанный. Тоже что-то типа лезвия
старенького. Бронза. Железо. Так, ну и вы два непонятных предметов. Зачем вы мне? Пуговица алюминиевая, снеговик алюминиевый. Непорядок. Так, ну и сегодня с утра 5 элементов декора теперь уже медные. Внутри посеребрение какое-то идет. Бывает такое. Пуга. Хорошая пуга. Пугам всегда рады мы. Так, медный гвоздик. Так, это дробина, неинтересно. Так, элемент. Господи, элемент чего? Понятия не имею. Какой-то сплав странный. Может даже бронза, но это как? Вот я технологию сейчас не пойму. Отливали ее как или... Ой, дело сложное. Надо разбираться. Так, и сейчас вот вышел. Под вечер. Вот это не почистил. Украшение, накладка декоративная. На ремень, скорее всего. Либо на сбрую, либо на... Кто знает, может человеческое. Так, такие штучки я уже находил. Украшения с комбинированного металла. Это цветнина, это железо. Это, скорее всего, даже... Нет, врать не буду, что за металл, сплав какой-то. А вот это поржавевшее железо. Это украшение. Здесь вот дырочки. Нанизывалось, я так понимаю, много их. Потому что я даже сегодня их штук 5 или 6 нашел, но уже не брал. Зачем они? Особо-то не котируется. Украшение. Ну и вот дед напоследок мне все-таки серебра подогнал. Серебро. Тоже накладки такие декоративные. Вот отверстия крепились. Либо как ожерелье, либо на одежду. Всячески разные. Вот такие дела. Серебро. Да, серебро. За пробу не буду говорить, но серебро. Проба может быть, конечно, фуфловая, так скажем. Но вот такие дела. Ну что, ладно, друзья, закончен коп. Открытие сезона состоялось. Всех с праздниками. У нас 1, еще 9 впереди. Мир, труд, май. Ой, сладенькая. Всем силы и добра. И до встречи на моем канале. Заходите. Поедаемся.